вы видите, это такие громады, да, длина лопасти 68 метров. И, естественно, довольно трудно доставлять такие компоненты, вписываться в повороты, учитывать параметры инфраструктуры и так далее, и так далее. Поэтому мы проверили больше 40 мостов на пути следования. Часть из них мы реконструировали, это 5 штук, да. Да, в одном селении построили такую объездную дорогу, чтобы доставить, чтобы сделать это безопасно и как для компонентов турбины, так и для общества вокруг. Специалист компании начала свой рассказ о ветроэлектростанции в Белгород-Днестровском районе с того, как проходила доставка всех частей ветротурбин. Компания даже построила объездную дорогу возле села Орловка Ренийской громады. Каждая из 10 ветротурбин имеет мощность 4 мегаватта. Это строительство первой очереди. В этом году в октябре ожидаются турбины второй очереди мощностью 5,5 мегаватт. Очень важно, что установленные ветротурбины не являются помехой для миграции птиц. Вдалеке мы увидели пеликанов, которые следовали своим маршрутам. На природу это не влияет вовсе. Для того, чтобы в этом убедиться, мы проводили более года наблюдения, мониторинг за птицами и рукокрылыми. Не нарушаем мы ни путей миграции, ни мест гнездования, никаких птиц, ни насекомых, ничего мы не нарушаем. А относительно влияния на, к примеру, пахотные земли, вы видите, что это довольно маленький клаптик, и вокруг везде все это используется дальше в сельском хозяйстве. Там есть и персиковые сады, и пшеницу выращивают, так что это абсолютно тихо, как вы слышите, никакой вибрации, шума и так далее. Для того, чтобы сократить шум, есть специальные засечки на лопастях, которые рассекают воздух, поэтому мы сейчас с вами стоим, даже не нужно повышать голос, это абсолютно тихое производство. Громадам тоже выгодно наличие возле них ветроэлектростанции. Станция построена возле села Староказачье Белгород-Днестровского района. Компания заключила меморандум о сотрудничестве с громадами. Соглашение заключается в том, что компания будет поддерживать социально значимые инициативы на сумму 1000 евро на мегаватт в год. То есть, по сути, когда мы выйдем на номинальную мощность, закончив все строительство, мы будем платить 100 000 евро в год, и это на 20 лет. То есть больше 2 миллионов евро – это наш вклад в развитие громады. Исходя из этой информации, следует, что громадам Белгород-Днестровского района выгодно наличие возле них ветроэлектростанций. Теперь несколько интересных фактов об этих ветровых турбинах. Во-первых, на сегодня они являются самыми большими, установленными в Украине. Высота турбин более 200 метров вместе с верхней точкой лопасти. Для сравнения, это двойная высота памятника Родина-Мать в Киеве. Во-вторых, площадь охвата под ветротурбины размером 2 футбольных поля. В-третьих, в зависимости от скорости ветра, максимальная скорость на конце лопасти может достигать 300 км в час. Внутри турбины имеется лифт, но воспользоваться им можно только когда работа турбины будет остановлена. Кроме того, экскурсия внутри турбины невозможна, ведь турбина будет бездействовать минимум 1,5 часа. Обслуживает 10 ветротурбин небольшая команда из 15 человек. Обслуживание, диагностика и замена смазок и так далее производится здесь командой. Частично обслуживание и диагностика удаленно делается по параметрам турбины и люди, обслуживающие подстанцию. Поэтому относительно небольшая команда, но в период строительства очень много людей задействовано, больше 100 человек. Компания собирается и дальше продолжать инвестировать в энергетику Бессарабии. У нас есть несколько проектов в районе Килии и Арциза, которые тоже с отличным ветропотенциалом. Мы верим в будущее Украины и в возобновляемую энергетику. Компания готова производить электроэнергию более 140 гигаватт-часов в год. К сожалению, украинское государство не торопится расплачиваться перед производителями за уже полученную возобновляемую электроэнергию. На сегодня задолженность составляет около 15-16 миллиардов гривен. Производители часто ограничивают выработки. Достаточно команды диспетчера Центрального Укрэнерго. Наталья Слободяна, Юрий Слободяны, Бессарабский медиахолдинг.